Здравствуйте, вы на канале Все про ламинат, работаем в Санкт-Петербурге. Сегодня у нас жара, а недавно у меня было несколько звонков и также пару случаев, из-за чего я решил сделать вот это видео обращение, скажем так. Значит, связано с хрустом, скрипом ламината. Вообще, большей частью скрипит паркетная доска. Раньше это было связано с тем, что, ну, как я считал, ну, так оно и есть, что дерево, оно скрипит, когда трется, поэтому происходит хруст, скрип и так далее. Проблема паркетной доски я устранял следующим образом. То есть был случай, заскрипело, приехал с переборкой, смазывали воском или восковым составом, чем-то таким, ну, парафиновым. Скрип уменьшался или уходил полностью. Значит, по ламинату это скорее исключение происходит у нас. Вот. И, значит, расскажу просто несколько случаев, чтобы вы смогли сами сделать вывод, из-за чего это происходит. Ну, и, не знаю, что-то попробовать предпринять или ничего не делать. Значит, первый случай, когда это произошло, вот на моей памяти был ламинат Мегафлор. Это производил компания Эгер. Подложка была твердая, основание ровное, ламинат захрустел, именно захрустел. То есть как по снегу идешь или по песку, стоит хруст. Почему было непонятно, попадалось несколько таких партий. Вот, значит, связал хруст ламината с отсутствием воска. Значит, но в последующем немножко переменил точку зрения. Значит, не так давно один мой друг укладывал ламинат Таркет. Как раз он был с восковым составом. Он похрустел 2 недели, потом прошло. Подложка была вспененная 3 миллиметра. То есть, ну, она не самая твердая. То есть, значит, от подложки не влияет качество подложки на хруст. Или если влияет, то в незначительной степени. Значит, потом был случай, вот недавно у нас укладывали немецкий ламинат, ну, якобы немецкий, на самом деле китайский, называется ламинат Практик. После укладки нескольких рядов у нас сразу же, я услышал хруст, я сказал напарнику, будет хрустеть. И потом после перерыва на обед пришли, значит, хруст стоял страшный. Ламинат очень хорошо смазан воском, так хорошо садился, такого не должно было быть. Основание было местами ровное, местами не очень, но на всех скрипело одинаково. Подложка была вспененная 3,5 мм. Возможно, хруст был бы меньше, но он был бы 100%. Потому что и ламинат мог из-за каких-то неровностей, он все равно гуляет. В общем, короче, случилось вот что, я так думаю. Ламинат стянулся, вот этот воск закипел и встало, да, и когда по нему ходишь, он захрустел. Вот такая ситуация произошла. Вчера был звонок из Москвы, позвонили поинтересоваться. Значит, основание, значит, укладка ламината в коридоре. Основание было в коридоре выровнено. Вот, но с другими по отношениям неровно. А человек захотел, чтобы было все в один уровень и без порогов. Значит, мастера ему стащили где-то заливную смесь вот это вот, таким образом выгладив, но оставив, соответственно, бугры. Прижали ламинат на клей, там где-то оставили подложка, то есть между плоскостями, то есть между помещениями как бы выровняли. Но в центре, получается, появились бугры. Значит, эти бугры стали проседать, появился хруст ламината. Не хруст, а скрип. Ну, скорее всего, началась поломка замков. Вот, еще почему может скрипеть или хрустеть ламинат, когда неровное основание, или в связи с эксплуатацией значительной, или еще по какой-то причине, может быть там толстая мягкая подложка, ламинат начинает проседать, замки начинают ломаться, и планки гуляют относительно друг друга, таким образом трутся края и образуется скрип. То есть здесь ничего не устранить, какая-либо переборка, ну, ни один мастер, ну, если это не его работа, как бы не поедет просто.
Потому что мне часто звонят по таким ситуациям, я отказываюсь. Ну, не я собирал, а кто-то собирал. Вот, там сказали хруст, перебрать часть или затопило перебрать часть. Дело в том, что ну, мастера собирают по-разному, есть умелые, есть нет. Есть сложные замки в сборке. Замки могут разбухать, ломаться. И при пересборке обратно уже не будет того качества, как было раньше. И то есть шанс, что ты соберешь так, как устроит заказчика, он не такой большой, а время будет потрачено очень много. А перебрать надо, например, 3 метра. То есть, ну, просто неинтересно работать. Вот, значит, тут недавно тоже был случай, тоже вчера был звонок, позвонил старый заказчик, вот чего я не ожидал, что после моей сборки что-то тоже может произойти, и вот произошло. По всей видимости, из-за этой вот сильной жары, которая сейчас стоит, что-то случилось, ламинат начал жутко хрустеть, ну, как сказал заказчик. Подложка была туплекс. Туплекс это шарики между пленками белые. Я слышу про нее отзывы, что кто-то говорил, что хрустит, скрипит, но у меня не было такого ни разу. Значит, что сказал заказчик? Тем летом чуть-чуть похрустело, но незначительно. Потом настала зима, включили отопление, то есть какая-то влажность поменялась. Нет, может не было такой жары, все было нормально, летом опять захрустело. То есть что у нас получается, чему виной, что может быть, из-за чего хрустит ламинат. Поломанные замки, устранение только переборка, если кто возьмется. Потом еще может быть, например, не оставили зазоры от стен. То есть ламинат уперся в стены, соответственно, где-то встал домиков. Вы ходите по этим буграм, ну, идет напряжение, а ламинат хрустит. То есть понятно, что надо снимать плинтуса, все переподрезать, чтобы ламинат чуть-чуть разлегся. И вот ситуация, которая произошла, то есть что ламинат именно хрустит. Происходит в последнее время, как я понял, это скорее всего мое личное мнение по причине того, что ламинат из-за может качества вот этого парафинового состава, он от такой жары залипает, или наоборот, может быть, даже не он виноват, а ламинат просто разбухает, ну, как бы от влаги, точнее, ну, не от влаги, а от солнца, то есть расширяется, и он начинает настолько сильно давить замки друг на друга, что образуется скрип. Что здесь можно предпринять? Ну, по-хорошему, для паркетной доски, например, всегда рекомендуется, если стелите паркетную доску, с которой часто бывают скрипы, особенно с таркетом и с барлиноком, ставить увлажнители воздуха. То есть нужно поддерживать микроклимат. Но это получается менять экосистему. У меня, например, нет увлажнителя воздуха, я его, честно сказать, не собираюсь ставить. Вот. Второй момент, чаще мыть полы. Ну, тоже, как это сказать, мойте полы каждый день. Ну, кто будет этим заниматься? Ну, тоже сложно сказать. Вот такая ситуация. То есть, по сути, ничего с этим не сделать. Это как данное. Можно попробовать избежать, выбрав какой-то тип ламината, который по статистике не попадался. Но у меня, видите, скрип происходил даже на марках ламината, которые я рекомендовал всегда и которые до этого не были замечены. То есть, например, Target и Quickstep. Подложку туплекс, которую всегда рекомендовал как в меру жесткую, с наличием пленки, ну, туплекс или профитекс, тоже получается под подозрением. Под подозрением воск, все под подозрением. А чему, что виновато, жара или что-то другое, вот не могу понять. Буду пытаться разобраться. Ну, спасибо, если дослушали это длинное видео. До свидания.